Первое время мне казалось, что я умерла и, возможно, где-то пребываю в другом измерении. Добрый день, друзья! Добрый купавинский день! Сегодня 21 июля 2020 года. Именно сегодняшний день, 12 лет назад, я приехала в Москву. Утро этого дня, 12 лет назад, вступила на перрон Казанского вокзала. Ой, хотела прогуляться по саду и вам порассказывать, но не получается. Видите, уже закапало все, а я вообще мокрая стала. Ну, что-нибудь придумаем сейчас. Прохладно даже в доме. Отопить не хочется. Вдруг завтра жара, правда же? И сейчас накрапывает такой прохладный, такой осенний дождь. В такую погоду хочется закутаться в плед, взять в руки книжку, лежать, читать. А так как у меня сегодня, можно сказать, даже второй день рождения, потому что именно в этот день у меня началась совершенно другая жизнь. Даже было такое впечатление у меня. Первое время мне казалось, что я умерла и, возможно, где-то пребываю в другом измерении. В раю ли, где ли, но мне очень хорошо. И об этом однажды я даже сказала дочери. Она как раз стояла у плиты, оглянулась на меня и говорит: «Мам, но я-то точно знаю, что я не умерла. А раз мы с тобой вместе, значит, мы обе живы». Мудрая моя дочь. И действительно, я и поверила, что я живу на самом деле. А до этого, правда, были сомнения. Вот говорят, от себя не убежишь. А я как раз убежала. Но, видимо, не от себя, а к себе. И я нашла себя. Нашла себя, свою судьбу, та, которая именно мне была предназначена. А вся боль нестерпимая осталась там, где меня уже нет. В эти 12 лет уместилось еще 3 жизни. 3 женских судьбы. Казалось бы, совершенно разные. Совершенно. Мои стихи – цветы моей души, проросшие на горьком пепелище, являются нечаянно в ночи, пронзая рифмы сонное затишье, как шепот листьев, как дождинок шум, плесканье серебра на коромысле, из хаоса невнятных чувств и дум, сумятицы неуловимых мыслей, мечты весенней и осенних грез, улыбки светлой, потаенных слез. Ноктюрном адовой глубинной боли, не по моей, по чьей-то высшей воле, то ли скупая, то ли плодя грехи, рождаются на свет мои стихи. Я в глубокой темной яме, здесь так тесно даже не присесть, стены близко не взмахнуть крылами, не расправить их и не взлететь.
Бьюсь я в ней, теряя счет неделям. Локти и ладони стерлись кровь, но еще на что-то все надеюсь. Вверх ползу и вниз срываюсь вновь. Вновь карабкаюсь по вертикали, мне в уступ нащупать иль сучок. Глину лишь царапаю ногтями, да струится из-под ног песок. Я дополз почти спасенье близко, ветром ветку бы пригнула чуть. Там тепло, стрекозы вьются низко, там под солнцем можно отдохнуть. Лишь рукой до края дотянуться, глубже спрятав рвучий горло стон, за траву схватиться, подтянуться. Сон, как явь, явь, как будто сон. Вновь на дне, вновь скрежещу зубами, знаю, легче навсегда уснуть. Нет, самому не выбраться из ямы, помогите же хоть кто-нибудь. Вновь на дне, вновь скрежещу зубами, знаю, легче навсегда уснуть. Нет, самому не выбраться из ямы, помогите же хоть кто-нибудь. Под балконом моим разбежались по лужицам клёны. Лежит солнечный луч, снежный холм у соседней скамьи. Прошлогодние листья в сверканье серебряном тонут и чехвостят вовсю улетевших синиц воробьи. Я весны дожидалась, спасаясь от стужи в межстрочьях, на промёрзшем стекле процарапанных ночью стихов. Но прощаться со мной почему-то зима все не хочет, не спешит выпускать мое сердце из цепких оков. Мне к теплу, как к траве сквозь асфальт, поскорее пробиться, скинув наледь с души, саркофаг мерзлоты разломав. Но в ладонях уже замерла и не дышит синица, но совсем у меня поселилась подругой зима. Индивелом окно холодит пустота монитора. Скайп — отметка на склепе схороненных заживо снов. Но кукушка упрямо считает мне голосом хворым годы счастья с фронтона недавно оживших часов. А чего мне терять? Я кукушке доверюсь и ветру от зимы, от себя в дальний лес на закате сбегу. Там по шатким мосткам перейду я ручей, словно лету, безымянным цветком прорасту на другом берегу. Скажи мне что-нибудь хорошее, найди целебные слова, чтоб отпустила болей прошлого натянутая тетива. Глазами карими, лучистыми, в мои попристальней взгляни. В них видишь купол неба чистого, и мы с тобой под ним одни. Рассыпь надежду звездным крошевом, зажги манящие огни. Скажи мне что-нибудь хорошее, скажи мне что-нибудь хорошее, скажи мне что-нибудь хорошее, а там хоть в омут замани. Не попрекай полушутливо, что не пишу и не пою. Дай мне привыкнуть быть счастливой,
знать, что любима и люблю. Кто ж виноват, что прежних песен иссяк родник? Ушла печаль, что самый хмурый день чудесен в уюте твоего плеча. Не торопи, еще успею, распухнет не одна тетрадь. Стихи — коварная затея, боюсь в них счастье расплескать.